Я доложил президенту о прохождении и начале отопительного сезона в Донецкой области. Кроме всего прочего, отдельно доложил об окончании строительства Светлодарской котельной, которую мы пустим вовремя и в срок. Люди в Светлодарске будут с теплом. Кроме всего прочего, согласовал программу детского оздоровления на следующий год. Мы планируем открыть две детские здравницы на берегу Азовского моря и получил поддержку и одобрение. А также был решен ряд вопросов, были даны президентом соответствующие распоряжения кабинету министров по решению актуальных проблем Донецкого региона, о необходимости окончания кольцевой дороги вокруг города Донецка. Она очень необходима городу, области, для того, чтобы разгрузить город Донецк. И эту дорогу, есть четкое поручение президента, мы должны закончить до конца 2014 года. А кабинет министров обязан обеспечить финансирование.